Я вас приветствую, управляющая компания. Вот такие у нас сегодня напевы, трели. Чик-чик, чик-чирик, чик-чирик. И что же у нас здесь произошло? Так, это у нас сухое все. А здесь, господа, течь. И похоже, течь в этом уголочке. Вот такие дела, управляющая компания. Даже не могу понять. Вот он свищ. Вы видите, управляющая компания? Вот он. Вот тебе и уголочек полипропилена диаметром 32. Что такое тут случилось, никто не знает. Почему он так свистит? Это непорядок. Капец какой-то. Ужас. Вопиющее хамство. О, струи какие. О. Да, компания. Ой. Ну что, работаем? Работаем.